Модна індустрія живе за своїми правилами та законами. Її товар унікальний та вишуканий, який має розповсюджуватися такими ж красивими методами. Наша сьогоднішня героїня Аліна Малюшкіна відкрила не просто шоурум, вона реалізувала справжній фешн проект. Подробиці просто зараз. Аліна з малку захоплювалась модою. Хоча батьки бачили її медпрацівником чи юристом. Дівчина обрала інший шлях. Це були якісь... игры с мамиными шарфиками, платками, тканями, рисунки. Потом была художественная школа. Потом я училась первое незаконченное образование. У меня был дизайн широкого профиля. Всегда тяготела к одежде, к такому, чему-то девочковому. Но, собственно, потом усилием воли я приехала, поступила в Киевский национальный университет до и дизайна. на Печерскі. Ну і, собственно, от, то, що хотіла, того добилась, того и достигла. Бізнес-довідка Аліна Малюшкіна. Вік 30 років. Освіта Київський національний університет технологій та дизайну. Спеціальність дизайнер-костюма. Сімейний стан у цивільному шлюбі. Має доньку. Працювала журналістом та фешн редактором у вітчизняних змі. У 2009 році відкрила перший магазин вінтажного одягу, у 2010-му шоурум українських дизайнерів і вінтажу. Упевнена, Бизнес начинается с полной самовиддачи улюблении и справе. Как вы открыли этот шоурум, в каком году? Расскажите историю его, да? Мы открылись первый был шоурум 2009 год, это был сентябрь, это был кризис, начнем mm -hmm. с того, что все издательства закрывались, и афиша не была тому исключением. Вот и как-то стал вопрос само собой в жизни просто, чем заниматься дальше, что же делать? Ну, думаю, раз я так столько лет посвятила себя вот этой фэшн-журналистике я понимаю, чего не хватает этому городу, чего бы хотелось там. Ну, потому что за 4 года я уже перевидела все, на магазины, которые открывались в городе. Я решила сделать что-то такое вот интересное, маленькое, уютное, с какой-то своей особой атмосферой и, как бы, ну, и какой-то философией. Вот чего, в принципе, ни у кого, наверное, не было. То есть мы хотели пропагандировать хороший вкус. <губит> и вот мы, собственно, у нас была маленькая комнатка в магазине «Инжир» на Пушкинской. И там мы своими усилиями, своими руками с друзьями собрались, сделали ремонт, делали стойки. Первая одежда, которая там была, это были винтажные изделия. И работа моих однокурсников, ну, знакомых, дизайнеров, молодых, совсем никому не неизвестных. Вот так мы начинали. Начинали как бы ну, с маленькой комнатки. А потом уже расширилась до такого шоурума, да? Потом был второй этап, мы... У нас были договоренности на полгода на этом месте. И через полгода мы искали новое помещение. То есть это как раз был конец зимы. Где-то к марту мы нашли помещение на Михайловской. Вот. Там мы провели два года. Там, конечно, у нас уже был, ну, как бы это совершенно живая была история. Это не маленькая комната, это уже был целый магазин с в то время в нове приміщення. Поряд розташований інший шоурум. Это типово для Европы. по первых так зручніше клиентам. по друге меньше платить за аренду. Чому вообще бизнес-концепт шоурума? Да? Насколько он отличается від от обычного магазина, в котором вы ходить и да, купувати какие-то вещи? Я как бизнес-модель не скажу, потому что я, наверное, совершенно не бизнесмен по натуре. Вот. Но могу сказать, что, наверное, ну, какие Какие-то нюансы есть в ценообразовании. У нас совершенно другая политика. У нас вещи дизайнерские, они все эксклюзивные в основном. И мы шьем индивидуально. Как бы цена формируется индивидуально. Но... Мы не ставим наценок. Наверное, это один, ну, как бы самое главное отличие от того, что делают остальные. Вот. Поэтому цена, которая на ценнике в магазине, это цена дизайнера. Мы берем э, комиссию. Комиссию на, то есть на, как бы на содержание магазина. Человек приходит. Мы видим, что есть потенциал. Мы говорим, да, мы хотим, либо мы пишем сами ищем человека, либо они к нам приходят. Сейчас как бы уже больше сами приходят люди. Вот. Мы размещаем эти вещи, и мы считаем вместе цену. Ось ми своїм всі вважаємо. Наша комісія э, 25-40%. Перш за все, Аліна обирає речі високої якості з хороших тканин. а Ще важливий чинник, що вбрання можна було носити не тільки на подіумі, а й у повсякденному житті. Згодом з'явилося взуття, аксесуари та навіть парфуми, здебільшого від українських дизайнерів, хоча є вінтажні прикраси з Англії, Франції, Шотландії та Німеччини. Ти от однажди я случайно проходя мимо, увиділа в вот набор тих рюмок. Вода. Это... Серебряные такие вот рюмочки, mm -hmm. которые внутри покрыты золотом. Ну, как бы, собственно, вся, вся прелесть этой истории заключается в том, что мы вовремя остановили художника, знаете, как правило, вовремя остановиться. Mm -hmm. да. Он хотел сделать их полностью блестящими, чтобы они блестели, там были вот такие глянцевые золотые. Мы попросили этого не делать, оставить вот такую mm. вот фактуру. А там, там, в середине золота, да. Да, да. То есть они как бы они очень тяжелые, увесистые. Это серебро, основа, mm -hmm. а покрыто сверху на напылением золотым. Mm. А еще есть очень интересная вещь. Делает это все а, тоже художник Света Селезнева. А, это, собственно, старый коврик, знаете, какие у нас вот раньше висели там такие вот на, на стенах mm -hmm. гобелены. Вот, три богатыря. Вот человек, собственно, подошел очень, очень креативно к решению задач. Она сделала из этого жакет женский и расшила. Причем расшила она его совершенно безумно. Даже же вышивальщики, которые к нам приходили в гости, говорили, что это, ну, это что-то нечто, mm -hmm. потому что ну, она, во-первых, художник, и это очень помогает. Главное быть художником, так как мы находимся между посольствами, у нас много иностранных mm -hmm. людей заходят к нам. Mm -hmm. Они были ну, просто в восторге. Американка тут просто, можно сказать, пищала от восторга, говорила, боже, что это такое. Другой? такое делает. Дорогой? Да, это дорогой. Он стоит 7 тысяч. А кто в основном покупает такие речи? Ну, тут вот ваша целевая аудитория, да, кто приходит? Наша целевая, это люди, наверное, которые, во-первых, как-то они состоялись личностно, то есть морально зрелые в первую очередь. Плюс люди, которые, безусловно, развиваются и развиваются в течение жизни. Они как бы, они путешествуют, они могут сравнивать и видеть, поэтому у них более взыскательный вкус. Вот, собственно, как бы на них мы рассчитываем. Очень приятно, что за, на протяжении всего этого времени, сколько мы существуем, количество этих людей увеличивается. И что на то, что отраплялись все-таки тижни, когда клиентов не было, Алина не зупинялась. Ну, как-то выкручивались долги какие-то, потом они выплачиваются. Mm -hmm. Кредит, было, был опыт кредита, вот, но не советую никому и брать в наших банках кредит. Алина, извините, дорого будет открывать шоурум в Украине? Я скажу честно, смотря как и кто. Я это делала, ну, как бы совершенно рассчитывая только на свои силы. То есть это как бы полностью мой проект, полностью мной как бы рожден, так скажем. Да? Ну, то есть начинали, если говорить о той вот комнате, с которой мы начинали, это были скромные сбережения, там что-то около 1000 долларов, может быть, чуть больше. Это полноценный шоурум, вот я как мы зараз бачим, но тут. Полноценный. В моем случае, учитывая то, что мы делали очень много вещей сами, ну как бы очень много вещей, то это где-то в районе 1060 и 70. Да, Да. Шоурум це не просто місце, де можна щось купити. Тут дизайнери проводять презентації нових колекцій, а фахівці фешн-індустрії індустрії лекції. Аліна каже, для неї цей проект має перш за все культурну просвітницьку місію, а не економічну. Да, в принципі ми ще розвиваємося. В принципі сам ринок. Вот много дизайнерів. Ну кожного песка свої цілі для шоуруму. У мене, допустим, целі пропагандировать і розвивати інтересних людей, правило, молодих. Вот, они все-таки как-то более благодатная почва, то есть и нет, у них не меньше возможностей. Вот, хочется им помочь, поддержать, потому что я сама была молодым дизайнером, и понимаю, каково это. Как-то хочется помочь, дать территорию, чтобы человек почувствовал и развивался. Во-первых, расширяется аудитория моих клиентов, и я считаю, что это ну, главный плюс в этой работе. Есть и мои собственные контакты а есть как бы, ну, клиенты, аудитория шоурума, с которыми я могу никак не пересекаться по своей работе. Поэтому да, соответственно, ну, это отражается на продажах, они растут, это радует. Алина планует запрошивать дизайнеров из Грузии, расшириться, або открыть другой заклад. Адже попит є. А також хочу працювати над власною лінією одягу. Сьогодні місячний дохід шоурума може сягати 30-50 тисяч гривень. Инвестиции как бы, мы окупили, и ну, наверное, какая-то точка без убыточности у нас сейчас уже есть. Сейчас уже есть, да. Но это опять-таки даже ну, как бы долгий был путь. Все зависит только от тебя. Но, если ты захочешь, ты этого добьешься. И когда так думаешь, что в голове как бы происходят какие-то странные метаморфозы с тобой лично и с миром вокруг, и все получается. Всю теорию за божание, все выйдет, проверено на собі цього річ и наши наступные героини Катя Давидова и Аня Литовченко. рассказывают, познайомились у черзі в музей, а згодом зрозуміли, обидві люблять любят В моде, вопреки стереотипам, разбираются не все. Люди другим зарабатывают средства, иногда не могут сами себе подсказать и открыли магазин, где с нами можно поговорить о том, что людям интересно, то есть о вещах. Uh -huh. Или если говорить они об этом не любят, мы о чем-то другом готовы с ними поговорить, напоить чаем, кофе. Девчата нашли примещение, убрали дизайнеров, с у английских, та взялись до справы. И все у всем законам бизнесу не намагаются будь что продать свой товар. Основная фишка является сервис. Я не говорю, что у нас все в одном экземпляре. Вот висит целых пять одинаковых платьев. Только мы расскажем людям, которые работают в одной сфере, а все наши клиенты между собой знакомы через первые, вторые или третьи руки, это чаще всего одна тусовка. Творческие люди, mm -hmm. продакшены, кинематограф, телевидение, в основном чаще всего так. И мы очень честно говорим, не покупай это, а твоя подруга уже в этом. И если мы получаем ответ, а нам все равно, и когда мы выйдем на улицу как клоны, мы только посмеемся, мы радостно это продаем. У нас нет сезонных коллекций. Мы стараемся все время вливать по чуть-чуть новой крови. Mm -hmm. И вот приезжает, например, там раз в неделю какой-то определенный товар. И мы на неделю растягиваем это удовольствие и, собственно говоря, оглашаем, что у нас есть. И люди, видя это, во-первых, Facebook это очень интерактивно и прикольно, и там как бы такие очень иногда интересные беседы завязываются. Facebook и став тем активным инструментом маркетингу, который ныне помогает бизнесу развиваться. Facebook позволяет людям видеть оперативно, ну, при таком ассортименте, как наш, Сайт не так практичен. Сайт практичен при огромных, да, нормальных стандартных закупках. У нас очень часто вещи представлены в единственном экземпляре, и кто не прискакал к нам после работы или в обеденный перерыв, остался без любимой шмоточки. Цена, как формуется? Через что? Вы сами звоните им, кажете, хочу мы продавать тут, скажите, пожалуйста, за сколько продавать? Нет, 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 что в этот рынок иначе работает. У дизайнеров у устоявшихся есть, или даже у молодых, которые что-то заканчивали, какие-то вузы изучали эту дисциплину. Есть прайс-лист, от которого мы отталкиваемся, есть рекомендуемая розничная цена. Разумеется, в реалиях наших стран Наши коммерсанты просто вынуждены их нарушать, немного завышая розничную цену, чтобы предусмотреть рыночные риски ну как-то не могу нас назвать прямо уж полными альтруистами, но нам хочется, чтобы цена была как в Европе. Мы отталкиваемся от цены, например, там от процента 30 процентов, как в советских Да, начальная наценка, наверное, пожалуй, 30 процентов. Да. Это отвечает на вопрос, зачем мы находимся не на крещате. У вас великий пути к зараз клиентов и насколько избильшилась ваши продажи, например, с березня, что применять, да? Ну вот, нуля процентов и до ста, если мы сравниваем. Неделю, наверное, в неделю к нам приходит человек 50-100, что у нас сейчас? где-то так, наверное, да. То есть а большинство да все-таки вот приходят на выходных, пятница-суббота. У нас, скажем так, вырос, как это принято говорить, минимальный чек. Скажем так, в субботу, например, когда приходит более такой зажиточный слой населения, это где-то 3000 гривен. Очень часто спрашивают, не хотите ли вы открыть второй магазин в другом месте, третий магазин, наращивать объемы продаж, набирать людей. Вы понимаете, мы потеряем все, что у нас есть. Часть концепции – это то, что два вот этих человека обслуживают людей так, как они хотят, камерно. Мы, конечно, очень радуемся, когда в субботу к нам приходит 20 человек одновременно. Это хорошо для нашего бизнеса, но мы не можем обслужить их с той душой и рвением, как это мы делаем вот по одному, да, если бы одна пришли. Разумеется, это предпочтительно. Всех завжды насколько вы уже окупили, что не окупили свои стартовые инвестиции, и вам бизнес, взагалі, він побудковый, вы его можете таким назвать? Но мы бы умерли с голоду, Да, мы живем на этом, мы начинаем на это жить то, чтобы мы там сидели и рассчитывали, что там к 6 декабря 2013 года мы должны окупиться. Но мы начинаем чувствовать, что в принципе как бы э, можно пойти и купить себе не только батон, но там еще и сливочное масло. Що ж, перспективи у вітчизняних шоурумів є. З'являються нові дизайнери, які воліють презентувати свої вироби саме в таких місцях. Відкриваються нові шоуруми, і вони розвиваються за західними стандартами. У визнаних столицях моди, таких як Париж чи Мілан, шоуруми відкриваються або на одній вулиці, або навіть в одній будівлі. Однак потрапити потенційному покупцю в такий європейський заклад без дзвінка і попереднього запису просто неможливо. Потік клієнтів настільки щільний, що більшість шоурумів вже навіть не потребує. потребують особливої реклами.